Услышь нас, милосердный и всемогущий Боже, да молением нашим неспослана будет благодать Твоя. Будь милостив, Господи, к молитве нашей, вспомни закон Твой об умножении рода человеческого, и будь милостивым покровителем, за Твоею помощью сохранится Тобой уже установленное. Ты властною силою Твоею из ничего все сотворил и положил начало всего в мире существующего. Сотворил и человека по образу своему, и высокою тайною освятил союз супружества и предуказание тайны единения Христа с Церковью. Призри, милосердный, на рабов Твоих сих имена, союзом супружеским соединенных и умоляющих о Твоей помощи. Да будет на них милость Твоя. Да будут плодовиты, и да увидят они сын и сынов своих, даже до третьего и четвертого рода, и до желаемой старости доживут, и войдут в Царство Небесное через Господа нашего Иисуса Христа, Которому всякая слава, честь и поклонение подобает со Святым Духом вовеки. Аминь.